спонсор показу – аптечна мережа 911. Нам довіряють найцінніше – своє здоров'я. Не знаю, мені дуже важко зрозуміти, що кашель може корисним бути. По-моєму, він дуже завжди заважає. Видишь, Лера, если бы мы не кашляли, то вряд ли мы бы выживали первые полгода жизни. При первом же заболевании у нас бы легкие просто не смогли бы выполнять свою функцию, потому что кашель – важная защитная реакция организма. Моя бабуся швидко із кашлем розправлялася завжди, знаєте як? Банками. Трехлитровая мера, да? Ну, банки ставили лет 30-40 лет всем, но на сегодняшний день мы обходимся без них. И я думаю, что, наверное, это как раз и тема будет нашего разговора сегодня. Нам час вітатися, ми в ефірі. Вітаю, з вами лікар-педіатр Андрій Пеньков. И журналист Ирина Барышевская. Ви дивитесь «Щоденник педіатра» – це програма для дорослих про дітей, а також здоровий спосіб життя для всієї родини. Після кожної зустрічі з вами у «Щоденнику» з'являється новий запис. І чергову сторінку ми зробимо разом з вами. Просто зараз, разом з лікарем Андрієм Пеньковим. Сегодня мы с тобой будем говорить о таком совершенно тривиальном понятии, как кашель. Много сказано, много написано, но все же поговорим сегодня все-таки о кашле. Кашель – це нескладний термін. Його знають і діти, і дорослі. А от що робити, якщо дитина кашляє? Пропоную одразу поцікавитись у батьків, що вони про це знають. Нужно сделать так, чтобы выходила мокрота, чтобы ребенок кашлял. Я знаю, что сухой кашель – это не очень хорошо. Я думаю, что недаром существует народная мудрость. Я и себе, и детям ставила банки, и все было хорошо. И горчичники дома были у каждого. Ну а сейчас у молодежи, конечно, все не так. Я думаю, что это забывать совершенно нельзя. Вы знаете, я, конечно, с большим уважением отношусь к тому, что вы воспитали двоих детей. Но вот знаете, моему 10-месячному сыну я не представляю, как я буду ставить банки, вот на эту молочную кожицу, которая еще пахнет молоком, поставить туда банки. А как еще и ребенка в таком возрасте заставить кашлять, по словам предыдущей мамы, ну, я не знаю. Я категорически против. У меня 2 детей, и хоть моему старшему сыну всего 3 года, нам приходилось сталкиваться с кашлем. И я думаю, что нам не стоит совсем забывать о бабушкиных методах и говорить, что они нам не помогают. Ну, смотрите, вы же наверняка живете и пользуетесь полностью современными достижениями, технологиями, да, и вы не живете в сарае, не готовите пищу на костре, я не знаю, там, не ставите себе зонтик, где у вас протекает крыша. Почему тогда мы не должны пользоваться достижениями современной медицины? Научно-технический прогресс вообще не стоит на месте, и медицина вообще развивается, я считаю, 5-мильными шагами. Как мы можем не пользоваться этим достижением? Почему я должен ориентироваться на то, что когда-то делали мои бабушки и дедушки? Так, все зрозуміло. В кожного, як завжди, своя правда. Пане Андрію, що ви скажете? Ну, как всегда, правда где-то посредине. Кашель – это ведь не диагноз, это не болезнь. Это, опять же, симптом какого-то заболевания и защитная реакция организма, потому что если бы мы не кашляли, мы бы, наверное, и первые полгода не выживали при первом же заболевании верхних дыхательных путей, потому что при кашле организм очищается от всевозможного инородного образования. Ну, в частности, если мы говорим о вирусной инфекции, об ОРЗ, это мокрота. И, естественно, кашель – это хорошо. Вот здесь мама говорила о сухом кашле, что это плохо. Да нет, просто с сухого кашля часто начинается проблема. Или может, например, процесс завершаться сухим кашлем, когда уже мокроты не так много. Безусловно, есть ситуации, когда кашель носит очень такой настойчивый, упорный характер при ряде заболеваний. И мы знаем, например, такое заболевание, как коклюш, где наше вмешательство может чуть-чуть облегчить состояние ребенка. Но, кстати, наша помощь здесь лежит за пределами медикаментов. Поэтому мы должны с вами понимать, что кашель действительно хорошо, а вот разобраться в том, симптомом какого заболевания является кашель. Если это кашель результат ОРЗ, ларингита, трахеита, лающий кашель, он громкий, часто родителей пугает, но он не опасен. Это верхний кашель. Или, например, кашель ночной. Это может быть как и серьезная проблема, например, астма. В то же время это очень часто может быть проблема, когда слизь по задней стенке затекает у ребенка и вызывает ночной кашель. Якою має бути поведінка батьків, якщо вони помітили, що дитина бухикає? Прежде всего, опять же, мы с тобой говорим, Ира, о состоянии. Если кашель
сопровождает какое-то заболевание. Давай вот модель ОРЗ. И ребенок при этом продолжает себя вести достаточно активно. Это не мешает ему есть, это не мешает ему пить. Он играет, он ведет себя обычным способом, то мы понимаем, что в данном случае кашель сопровождает не тяжелое заболевание. И мы с вами знаем, сейчас много об этом говорится, что вирусные заболевания – это самоисцеляющиеся процессы. Это болезни, которые проходят сами по себе. В данном случае любые наши попытки поддержать ребенка, они будут иметь, скажем, такой симптоматический характер. Ну, например, если у нас с вами кашель, он сухой, мы знаем с вами, что нужно увлажнять воздух, что нужно много пить. Есть целая мириада всевозможных так называемых отхаркивающих препаратов, которые как бы могут перевести ваш кашель из сухого во влажный, раздражая определенные рецепторы, вызывая активизацию кашлевого центра и так далее. Но если у вас влажный кашель, то в принципе, лечение никакое вообще не нужно. И обычно при неосложненном течении вирусной инфекции кашель длится в пределах 2, максимум 3 недель. Бывает, правда, такое состояние, многие родители это знают, как реактивный кашель, когда ребенок перенес инфекцию, вроде все нормально, он выздоровел, но при физической нагрузке, при смене температуры, при выходе на улицу или наоборот, когда ребенок заходит с улицы в дом, усиливается кашель, воздух более теплый, сухой. Это называется реактивный кашель, очень характерная вещь для вирусных инфекций. Нужно ли этого бояться? Нет, не нужно этого бояться. Если говорить о банках, о горчичниках, это, конечно же, дань нашей истории, когда не было лекарств, когда не было понимания, а что-то надо было делать, потому що у наших родителей, вот, а щось потрібно робити, это самый главный мотив, когда они приходят ко мне, например, на прием, я же не могу просто так сидеть, вот мой ребенок кашляет, но я же должна же что-то делать. Мало кто поверит в то, что кашель может и сам пройти. А вот исследования показали, что если мы применяем с вами различного рода там, противокашлевые отхаркивающие препараты, то и кашель может менять свои характеристики, но продолжительность симптома кашля, как правило, не меняется. То ли вы будете давать лекарства, то ли вы будете пользоваться обычными рекомендациями. Еще раз повторюсь, это обильное питье, это увлажнение воздуха, это проветривание и так далее. Единственное, хочется сказать, опять же, вот особенно в эпидемию гриппа, когда у детей развивается так называемый трахеит или ларинготрахеит, лающий кашель мы имеем, то очень хорошо себя зарекомендовали, и это описано даже в медицинской литературе, такие вещи, как мамин куриный бульон из домашней корочки, или, например, молоко с масла какао, или, например, молоко со сливочным, качественным сливочным маслом. Да, действительно, выпив, например, такой напиток, может на какое-то время ребенок почувствовать себя чуть легче. Но ни в коем случае это не является лечением ни вируса и, еще раз, ни самого кашля. Потому что пока не восстановится слизистая, пока иммунитет не наведет порядок в организме полностью, кашель будет сопровождать данное заболевание. И мы, когда говорим, опять же, о лечении, мы говорим о симптоматическом, поддерживающем лечении. Вот у меня вопрос к многим родителям. Было ли так, что они кашляли и продолжали ходить на работу? Было, да? Было ли так, что вы кашляли, ничего не принимали и кашель проходил? Было. Но почему-то мы можем это принять по отношению к себе, ко взрослым, просто некогда пить лекарства, но совершенно не хотим принять данный факт по отношению к детям, что не каждый кашель нужно неистово лечить лекарствами. Вот о чем хотелось бы сказать прежде всего. Ви дивитесь щоденник педіатра. Ми говоримо про кашель у дітей, тому залишайтесь з нами. Те, що кашель – це симптом, а не хвороба, ми вже зрозуміли. Про що він може ще розказати? Конечно, когда ребенок начинает кашлять, Ирина, мы, безусловно, должны подумать и исключить какие-то серьезные заболевания, серьезные состояния. Потому что если все симптомы налицо, опять же, повторюсь, насморк, красное горлышко, температура, кашель, когда ребенок
чувствует себя неплохо, вы можете визит к врачу отложить до завтра или послезавтра. Но когда, кстати, вот если взять западные сайты, то они говорят, если кашель протекает вот неосложненно, то как минимум 3-5 дней вы можете наблюдать, к врачу не идти. Но если кашель длится более 2 недель, не тяжелый кашель, не тяжелое состояние, все равно сходите к доктору. То есть никто не пишет о том, что сразу, вот если сегодня с утра закашлял ребенок, вы должны в 10 часов стоять уже с ребенком под кабинетом. Нет, конечно. Кашель кашлю рознь. Но, например, грозное состояние, аспирации народного тела. Когда вдруг ребенок среди полного здоровья вдруг закашлялся, вы не видели, что произошло. И после этого эпизода он начал часто кашлять без температуры, и вы не можете понять, почему это происходит, и при смене положения тела может кашель усиливаться, конечно, лучше сходить к врачу, чтобы он прослушал и, возможно, сделать рентген. Чи не потрапило щось Да, есть, стороннє? когда кашель является симптомом, например, таких грозных состояний, как стенозирующий ларинготрахеид, когда вот этот вот кашель сопровождается с нарушением дыхания. Очень важно разделить кашель и процесс дыхания. Если кашель протекает без нарушения дыхания, это не опасно. Если мы имеем затрудненный вдох или затрудненный выдох, что встречается при астме, то тогда нужно обязательно идти к врачу, чтобы врач прослушал. Потому что он закашлял, прослушайте, я хочу обратиться к врачу, потому что прослушать его нужно. Но прослушать, опять же, если ребенок себя чувствует нормально, и мы видим, дышит нормально, ест нормально, пьет нормально, можно и завтра или послезавтра. А если ребенок дышит ненормально, у него в акте дыхания участвует вся грудная клетка, живот, и ребенок прикладывает определенное усилие к тому, чтобы совершить дыхательный цикл, вы немедленно должны к врачу обращаться. Например, есть такой нюанс, будет интересно нашим телезрителям, может ли быть кашель аллергический, часто слышу. Нет такого диагноза аллергический кашель. Если мы говорим про аллергический кашель, мы говорим про астму. Но правда, что не тяжелая астма может протекать только с кашлем, так называемый кашлевой вариант. Но это уже доктору надо разобраться, потому что обычно для того, чтобы обнаружить и понять, является ли этот кашель аллергической природы и соответствует ли он астме, нужно провести короткий курс противоастматического лечения. Если кашель закончился, если он прекратился, значит, эта природа действительно аллергическая. И так далее. По статистике, самый частый из ночных кашлей возникает по причине затекания слизи по задней стенке глотки. На втором месте это коклюш, на третьем месте это астма. Поэтому это все тонкости, которые, конечно, поймет специалист, но тем не менее, как правило, бояться все-таки не нужно просто кашля. И не пытайтесь лечить кашель. Вы должны поинтересоваться у врача, какой диагноз. Симптомом какого заболевания является этот кашель? То ли это пневмония, туберкулез, аспирации народного тела, возьмем взрослых, рак легких, или это ОРЗ. Если ОРЗ, все должны успокоиться. В этом кашле нет ничего страшного. Мы только должны отслеживать, развивается ли осложнение 3-й, 4-й, 5-й день после начала респираторной инфекции или нет. Но, опять же, дело не в кашле, дело в заболевании, дело в возбудителе, который вызывает это заболевание. И, как правило, к счастью нашим с вами, в 99% случаев это состояние не опасно, не тяжелое, и все-таки, несмотря на все наши усилия и несмотря на все лечение, кашель – это такой симптом, который рано или поздно заканчивается. Чи є ситуації, коли треба терміново викликати лікаря, коли часу гаяти взагалі не можна? Ира, мы уже с тобой, в общем-то, сказали, и мы должны это повторить. Во-первых, если есть подозрение, что ребенок вдохнул что-то. Если это кашель сопровождает приступ бронхиальной астмы, или кашель сопровождает такое состояние, как ложный круп, и если мы видим, что действительно дыхание серьезно затруднено. Безусловно, если кашель длится достаточно долго, и мы не имеем тенденции к его улучшению. Вот на Западе они делят, например, кашель у детей на острый,
подострый, хронический. Бывает так, острый и хронический. Если кашель длится до 3 недель, это острый кашель, подострый 3-8 недель, хронический более 8 недель. И часто можно найти такую рекомендацию. Если ваш ребенок без видимой причины кашляет более 8 недель, идите к врачу, делайте снимок, и пусть выясняет, почему кашляет. Есть рекомендации, где говорится следующее. Если ваш ребенок кашляет больше, чем 3 недели, идите к врачу. То есть в любом случае у нас с этим немножечко проще, потому что у нас в первые же сутки все стоят у врача под кабинетом для того, чтобы врач прослушал легкие, потому что все в нашей стране боятся чего? Пневмонию. Пневмония – это грозный диагноз, безусловно. Единственное, что должно нас радовать, что реально диагноз пневмонии встречается гораздо реже, чем количество эпизодов и заболеваний детей, которые сопровождаются с кашлем. Это уже забота врача, чтобы он мог дифференцировать, отличить неопасное состояние от опасного состояния. Вспомним по клинический анализ крови, который не лишне сделать, когда решается вопрос, так назначать антибиотик или не назначать. Если у вас клинический анализ крови без признаков бактериального воспаления, скорее всего, у вас вирус, и антибиотиками это не лечится. А если, например, у вас есть проявления воспалительные, повторим, лейкоцитоз, палочкоядерные повышенные и сегментоядерные повышенные, так называемый нейтрофилез, да еще, как говорят доктора, со сдвигом влево, это уже пусть разбираются коллеги. Да, но это не так сложно, это простой метод различить вирусную и невирусную инфекцию. Бактериальная, да, антибиотик, вирусная категорически, потому что в среднем здоровый ребенок в течение года может болеть от 6 до 10 раз вирусными инфекциями. Если мы будем каждый раз назначать антибиотики, то мы рискуем воспитать, вырастить антибиотикоустойчивый микроорганизм. И потом лечить будет ребенка, к сожалению, нечем. Поэтому нужно относиться очень взвешенно к лечению и понимать, что кашель кашлю рознь, заболевание заболеванию рознь, но все-таки отдайте вопрос на изучение врачу и специалисту, с каким кашлем вы столкнулись, с каким заболеванием, вернее, с симптомом какого заболевания вы в данный момент столкнулись. А лет через 5-7, после того, как вы станете родителями, я сейчас обращаюсь, вы научитесь сами отличать, какой кашель опасен, какой не опасен, когда нужно бежать, когда не нужно бежать. То есть все будет нормально, ваша компетентность достигнет уровня даже врача. Це щоденник педіатра і далі мамине запитання. В детстве мне ставили банки и горчичники, но сейчас я слышу, что этот метод не используется. Он приносит какой-то вред, возможно, медицина признала это, или он просто устарел? Знаете ли вы, что 300 лет назад был диагноз лихорадка? И поскольку не было диагностики, люди не знали многих диагнозов, так вот лихорадку лечили клизмами, слабительными, кровопусканием. Мы можем и об этом поговорить, в принципе, но почему-то мы плавно перешли от тех методов лечения к банкам, горчичникам, потому что нам что-то надо было делать. Мы в это верили, нам хотелось, чтобы так и было. На самом деле это достаточно безвредные методы, если речь не идет о аллергии на горчицу. Но, правда, я согласен вот с папой, как маленькому ребенку и представить себе вот эту процедуру, огонь, спирт, мне ставили банки, и я понимаю, что просто это была дань нашей традиции. На сегодняшний день доказано, что разницы между этими методами и, скажем, сегодняшними современными абсолютно нет. Поэтому, в общем-то, они безвредны, но они оказались достаточно нейтральными. Поэтому не мучайте своих детей, вот бы я что сказал. Скажите, вот если кашель длится больше 3 недель, можно ли с ребенком ходить гулять на кружки, в сад? Если кашель, в принципе, вот я вам скажу критерии, когда можно вести ребенка в школу. Американцы, немцы. Если в течение 2 дней нет высокой температуры, вы можете вести ребенка в организованный коллектив. То есть нигде кашель не является тем критерием, который позволяет
как-то ограничивать активность ребенка, и в этом нет никакой необходимости. Если говорить, опять же, не о кашле. Вот смотрите, вирус в организме остается там 7-10 дней. То есть мы говорим о том, что ребенок еще заразен какое-то время после того, как он заболел. Но трехнедельный кашель – это всего лишь последствия того, что вирус в организме оставил. Но в этот момент ребенок абсолютно не опасен для окружающих. Вы смело можете ходить туда, куда вам надо. Но есть одна проблема. Многие родители воспринимают это как личный вызов, когда в детский коллектив, в садик, в школу приходят кашляющие дети. И они говорят, ну вот я же не вожу больного ребенка, а все остальные негодяи вводят больных детей, поэтому мой болеет. На самом деле есть статистика совершенно четкая, что за всю свою жизнь в среднем здоровый человек болеет около 200 раз ОРЗ. Из них 25% это первые 6-7 лет жизни. Поэтому дети болели, болеют и будут болеть. А если вы хотите, чтобы у вас вырос здоровый ребенок, вы должны абсолютно вести нормальный, обычный образ жизни, посещать секции, ходить и заниматься своими делами. Ребенок не должен ощущать, что он сильно болен. Он получит месседж, что кашель – это не та проблема, из-за которой нужно лежать на диване и уходить в болезнь свою. При каких заболеваниях нужно просить ребенка сдерживать кашель? И может лишь сдерживание чем-то помочь? Понимаете, если попытаться сдержать кашель, то можно не сдержать что-то в других местах. Поэтому как можно сдержать кашель, если это рефлекс, это акт рефлекторный. То есть мы не контролируем эту вещь. Это на самом деле практически невозможно, естественно, вредно, поэтому ни в коем случае такой рекомендации я бы не дал никому сдерживать кашель. Кашляйте на здоровье, сколько вам нужно, где нужно, и как угодно. Мы, опять же, по характеру кашля понимаем, что происходит и к какому заболеванию мы можем отнести этот симптом. Якщо лікар прослухав хрипи в легенях, чи обов'язково робити флюорографію і в якому віці це можна робити? Флюорографию, рентген. Так. Рентген можно делать в любом возрасте, можно делать с рождения. И я работал в реанимации новорожденных детей, и мы делали буквально в первые сутки жизни. Все это делается по показаниям. Второй момент. Хрипы хрипом рознь. Если я слышу хрипы локально, это так называемые крепетирующие, и я вижу состояние тяжелое, я вижу высокую температуру, и я сделал кровь, а там лейкоцитоз, то, конечно же, подозревая пневмонию, я обязан направить ребенка на рентген для того, чтобы этот диагноз подтвердить. Во-первых, подтвердить диагноз, а во-вторых, увидеть степень поражения. Но если это бронхит, если состояние ребенка не тяжелое, если я понимаю, что это не пневмония, то такой необходимости, такой нормы нет делать всем детям рентген просто из-за кашля или из-за хрипов. Еще раз повторюсь, рентген мы делаем для исключения какой-то серьезной легочной патологии. Я читала про те, що буває кашель психологічного походження. Звідки він взагалі береться у маленької дитини? У маленького ребенка, совсем маленького ребенка, такие кашли не встречаются, и обычно такой кашель, его называют психогенный, привычный, навязчивый кашель, связан действительно, и встречается обычно после 3-летнего возраста, может встречаться вплоть до периода полового созревания. Как правило, он возникает у детей достаточно эмоциональных, переживательных, но интровертов, и, то есть детей, которые переживают внутри себя. И вот этот психогенный кашель, он относится к так называемым навязчивостям. И обычно проявляется таким ощущением, что ребенок все время пытается как бы прочистить горло, что-то ему мешает, он может даже жаловаться на то, что он что-то там чувствует, не то. Но что характерно для такого кашля? Во-первых, он исчезает, когда ребенок чем-то увлекается. Он исчезает, когда ребенок что-то делает, и его не бывает во сне. И, как правило, этот кашель усиливается, когда ребенок переживает, когда вы с ним разговариваете, когда тем более вы разговариваете на эту тему, если обсуждаете кашель, как правило, у ребенка усиливаться может кашель. При этом кашле не помогают никакие лекарства. Длится этот кашель может от нескольких недель до нескольких месяцев. Он никак не лечится, он проходит сам.
Поэтому постарайтесь в большей степени разобраться с ребенком в том, что он переживает, какие у него отношения, обстановка в школе. Может быть, он стал свидетелем чего-то, что его стало волновать, а он не высказал это, то есть он не выразил свои эмоции. То есть, да, такое встречается довольно часто. Вот буквально на прошлой неделе у меня был такой мальчик, и он получил диагноз психогенный кашель. Еще раз хочу сказать, что это не заболевание легочной системы, бронхолегочной системы. Это, я бы так сказал, психоэмоциональное состояние ребенка, которое проявляется таким симптомом. Пане Андрію, я так розумію, що ви вже готові підбити підсумок нашої зустрічі. Ну да, уже можно резюмировать сегодняшнюю встречу. И хотелось бы еще раз акцентировать внимание на том, что кашель – это не заболевание, кашель – это симптом, это защитная реакция организма, и задача и родителей, и нас, врачей, выяснить симптомом, какого заболевания является кашель. Важно понять, заболевание является серьезным, или это рутинное заболевание, которое встречается в детском возрасте довольно часто. Я намекаю на респираторные заболевания, на респираторные инфекции верхних дыхательных путей. Лечение кашля – это вопрос достаточно философский. Очень мало препаратов, которые позволяют действительно улучшить серьезно состояние ребенка или немедленно, резко прекратить кашель. Но мы же с тобой из передачи сегодня поняли, что нельзя бороться с кашлем. Кашель – это важно, это полезно, это нужно. Поэтому мы говорим о том, что мы не пьем лекарства от кашля. Мы принимаем лекарства для улучшения самочувствия, для смягчения, для изменения как-то симптомов улучшения состояния ребенка. И еще раз хочу сказать о том, чтобы родители не боялись кашля, безусловно, сотрудничали со своими врачами и всегда на первое место ставили слово «что?» диагноз. А я на наступній сторінці, знаєте, що хочу залишити? Творчість. Творчість маленького, але дуже талановитого і працелюбного харків'янина. Йому 8 років, і він вихованець 3-ї школи мистецтв. Зустрічайте далі етюд Шольца у виконанні Яна Кисельова. А ми прощаємось до нових зустрічей. Дякую, що створюєте щоденник разом з нами. И будьте здоровы, дорогие телезрители. Спонсор показу – аптечна мережа 911. Нам довіряють найцінніше – своє здоров'я.